Итак, очень быстрый обзор этого дома. Так, мы заходим. Здесь у нас гараж, здесь у нас входная группа под общим навесом. Здесь у нас выход с одной из спален. С правой стороны въезд, оборудован автоматическими воротами. Итак, очень быстро. Если я открою дверь одной рукой. Так, попадая в дом, с правой стороны у нас прихожая зона, достаточно большая. Налево мы уже заходим в общую площадь дома. С правой стороны у нас котельня, оборудована всеми необходимыми системами жизнеподдержания. Дальше у нас гараж, который мы видели снаружи, оборудован также воротами автоматическими. И здесь лаз на кровлю. Так, выходим отсюда. Обратите внимание, плиточка уже готова. Выходим дальше. С левой стороны у нас, это у нас постирочная. Дальше у нас идет зона для кухни. Здесь у нас комбайны женщин наших хранятся. Здесь у нас сауна. Здесь у нас раковина. Здесь у нас душевая зона. Здесь санузел. Так, выходим. Напоминаю, отсюда мы зашли. С правой стороны это кухня-гостиная. Здесь у нас уже под остров сделано все. Здесь кухонка располагается. Огромное панорамное окно. Также под общей кровлей. Это у нас такая терраска небольшая. Там вот вдалеке мы увидим Бельведер, дворец, Лахту, центр. Ну и здесь у нас такая общая ТВ-зона, зона отдыха, может даже обеденная, а также с открывающимся окном. Так, проходим дальше. Обращаем внимание на толстые стены. С правой стороны у нас мастер-спальня. Опять же, с большим панорамным окном и выходом. Здесь у нас располагается кровать. И здесь гардеробная зона. Здесь мы так вот немножечко проходим. И снова попадаем в эту комнату. Так, с правой стороны у нас коридор располагается. Справа, опять же, одна комнатка небольшая, метров 15. Здесь у нас душевая. Тоже метров 5 примерно. С правой стороны еще одна комнатка. Здесь просим извинения за недостатки. Так, это у нас санузел со всей слаботочкой и, в принципе, электричеством. Это у нас последняя комната, аналогичная той, что мы смотрели мастер-спальни. Здесь у нас выход. Окна грязные помоем. Все будет красиво. Ну вот, и возвращаемся обратно в коридор. Мы пришли оттуда. Ну, сюда мы возвращаемся, соответственно. Здесь у нас прихожая зона. Вот опять же, здесь у нас котельня. Ну, в принципе, все. На этом дом закончен. Выходим. Класс.